Так, отстрел сегодня будем проводить. Ну, достаточно сильный ветер. Расстояние еще не замерял, позже скажу, но примерно метров, наверное, будет 70-80. То есть буду вот здесь находиться, вот у этой березы. Буду производить отстрел прямо с ветки. Ну, то есть попробуем именно чтобы как бы в реальных условиях, скажем так, в реальных боевых условиях, без столов и прочего. То есть вот так вот целимся, стреляем. Примерно вот так. Так, расстояние сейчас замерю, сейчас покажу мишень. Там дом заброшенный, дача заброшенная. На нее мишень повесим. Будем стрелять. Значит, мишень будет находиться вот здесь. Вот в этой даче заброшенной. Итак, расстояние, значит, замерил. Получается 64 метра, в общем. Это вот от той березы. Вот от этой. 64 метра. Значит, мишень установил. В общем, получается вот так вот. Как-то их из говна и палок сделал. Нацепил. Повесил, в общем, еще две так. Сейчас штатив поставлю, выровняю, чтобы его не попасть еще, главное. Наверное, вот отсюда лучше сделал. Вот так вот. Да, первый смазал. Забыл до конца настроить спуск. Кстати, про спуск в хорте. Спуск в хорте, конечно, ну, если сказать одним словом, говно. Не регулируется, ступеньки нет как таковой. Вообще стреляешь, блин, наугад. Не чувствуется вообще спуск. Ступеньки нет. Очень неудобно. Потом на видео покажу подробнее. Да ё-моё, не падай, слушай, не падай. Ну, стреляю также в правую верхнюю. Так, барабан закончился. Было 3 патрона. Сейчас другой барабанчик поставим. Буду тогда все стрелять в правую верхнюю. Так. Положение неустойчивое, поэтому прицел, конечно, ходит ходуном немножко. Это поэтому сразу говорю, это не кучность винтовки. Это кучность совместная. Стрелок, винтовка. Плюс погодные условия. В общем, пока фигово, конечно, вижу. Стреляю точно в точку. Поэтому будет уходить, скорее всего, ниже. Сейчас попробую по банке по верхней попасть. О, как даже попал. Но, похоже, вскользь. Так. По нижней. Он же по нижней попал. Но это я беру с поправочкой. Чуть-чуть выношу вправо, где-то на край банки. И слегка выше, так как пристрелка на 50 метров, а тут 64. Опять по верхней бью. Надо же. Попадаю. По нижней стреляю банки. Хрен-то там. Ветер стих. Почти ветра нет. Я поправочку взял. Так, ладно, задуваю сейчас тогда. По нижней правой сделаю 4 выстрела и хватит. Дергаю
Неудобно в общем, с ветки. Оказалось абсолютно неудобно. Плюс еще неудобный спуск. И результат, я думаю, будет говно полное. Но зато это как бы реальные охот условия получается. Не очень удобные, не за столом, где у всех там лютая кучность субминутная получается. А реальные условия, где притулился, там и стреляешь. Или вообще с рук. 4. Вот, потом измерю. Так, сейчас по баночке еще стрельнем, раз она висит до сих пор. Так, ветерок опять слегка пошел. О, правильная поправочка, поменьше чуть-чуть. Будем добивать баночку. А что, ниже что ли ушла? Почему? Так. Быстрый огонь. Не очень прицельный. Если торопиться, то получается не очень, в общем. Все получается в стену. И все. Значит, вот так вот я попал один раз сюда, второй раз черкнула, но я так понимаю, неплохо. Ух ты, там внутри-то сколько. Ну, нормально в нее попал, в принципе. Кучка, получается, она вся сюда ушла. То есть так, не видно, да? Вся сюда, получается, ушла кучка. А здесь тоже еще, получается, одна сюда. И одна как-то, не знаю, скользнула, выскользнула. Или как. Она висела, наверное, вот так. То есть одна здесь, одна здесь. Смотрим, что получилось. Вот это вообще не понял, это, наверное, какой-то отрыв. Первый причем. То есть первая куча вот получается. Ну, сантиметров 6-7. 3 вместе, одна какой-то отрыв. Это мог и я оторвать. Вторая, конечно, получилась вообще разброс хороший. Вот это не знаю, что это, наверное, от первого все-таки. Потому что второй раз 4 раза стрелял. То есть первый раз 5. Вот такие две кучи. Тут, наверное, вообще сантиметров 8-9. Ну вот что значит с рук почти, с плохой опорой. И все такое. Плюс ветер еще. Ветер то затихает, то усиливается. Соответственно, ну, в общем-то, логично. Они ушли все левее, кроме двух. В общем-то, логично. На этом все. Прощаемся. До новых встреч.